Полез откручивать вот эти вот болты хомута, которые соединяют трубу резонатора с глушаком. И вот смотрите, что обнаружил. Вот буквально чуть-чуть я шатаю ее, и уже идет стук. Вот когда идет вибрация от двигателя на выхлопную, вот такое вот может быть. И сейчас поставим гофру, установим, и посмотрим, будет ли такое же. Я уже думал, и стойки тарахтят, и еще что-то. А вот, оказывается, это просто выхлопная система.